И всем привет, ребята! Вы на канале Мафикс, и сегодня мы будем проходить игру Метель, 4 главу. Я, знаю то, что, сейчас это, можно сказать, не в теме эта игра, но я, раньше не знала об этой игре, и я сейчас уже прошла первую главу и 4, поэтому давайте сейчас пройдем, давайте сразу две эти главы. Сегодня работа немного затянула. Так, первая глава это еще изи. Нужно выбираться отсюда. Так, берем молоток. Ой, нежный молоток, вот он. Черт! Какого черта? У нас еще много времени, но я думаю, мы не успеем нести код. Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Можно посидеть просто. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Да все так. Видимо, показалось. Так, погнали. Короче, вводим код. Я, узнала от Топси, то, что сначала надо вот отсюда вот считать, начинать вести код. То есть 8, тут 7, тут 6 и 4. То есть 8, 7, 6, 4. Кстати, вот сейчас в теме Schoolboy. Я знаю то, что это как раз Schoolboy это игра от разработчика Метели. И вот, я вот все вот эти вот прохождения смотрю у Топси. Так, господи. Так, что тут, значит, это есть? Нет, ничего. Значит... Твою же мать! Что это за шум? У нас еще много времени. Можем даже вот так вот сделать. Так, все. Бежим, дверь закрыть. Так, все, дверь закрылась. Все. Здесь мы ничего не забыли. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Я говорю, показалось. Так, выходим. Так. Блин. Так, а как нам интересно найти, как бы сказать, болторез или как? Я не знаю, как называется. Так, в тумбочке у нас что-то. Да, болторез. Он же цепь режет? Да. Кстати, мы будем проходить. То есть, смотрите, я вам, покажу, как найти маску, как достать маску, вот эту вот кролика, да. Гвоздодер. И я вам покажу, все. Так, ставим. Так. Твою же мать! Что это за шум?
и да можно, в принципе, так и не торопиться. Так. Ну, можно торопиться уже, но не слишком. Нам ничего не будет. Ну все, короче, мы спрятались. Нас никто не достанет. А я падаю, короче. Так. О, подгончик. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Уже нормально. Видимо, показалось. Я говорю. Все, идем. Так, у нас тут отвертка. Угу. Ой. Тут у нас рычаг. Да. Так, ну все, в принципе, мы уже, считай, прошли. Осталось включить эту фигню и лифт включить. Нет, Если вы не включите эту нужно штуку, чем-то забить дверь, чтобы у меня хватило времени эту сбежать. штуку, то, ну, просто у вас вот это на панели управления у вас просто, ну, будет написано давай, нет быстрее. питания или что-то другое. Так, ну, может быть, не торопиться, он все равно так быстренько идет. А ну живо открывай дверь. А ты чё? Ну вот, мы, считай, уже прошли. Так. Все. Ну, вот, сейчас мы, короче, будем проходить через... Ну, как получить маску кролика. Ага! Если вы, ну, Я уже хочу получили возьми. маску кролика, то нужно просто вниз. Так, запоминаем цифру 5. У вас снова может быть другая цифра, возможно, 9 будет. Так, 5, запоминаем. Кстати, вот вам факт. Собака, она не будет лаять, она типа, ну, просто дружелюбная. Скулит. Бедная. Так, смотрите, ну тут у вас должна быть маска кролика, но я ее уже заполучила. Кстати, вот маньяк. Он стоит. Если мы это зайдем к нему, то он нас убьет. Мы проиграли, считай. Смотрите, мы запомнили цифру 5, она первая. Так, смотрите, нам нужно туда, но так, ну нам пока не надо. Так, 5, 9. Можно было сразу туда пойти, но тогда это бы, ну, мы бы не запомнили, в какой порядок идти. Так, ну там надо сначала там, потом туда, потом сюда вот. Так, 5, 9, 8. 5, 9, 8. Все, запомнили? Так, 5, 9, 8. Вот, видите, он нас не заметит, потому что, кстати, вот дверь, в которой, ну, маньяк приходит. Так. Вводим сюда пин-код. Все, вот. Мы типа получаем маску. Все, получили маску. Теперь закрываем, но хотя это не обязательно. И потом приседаем. Вот так вот, типа, вылезаем. Потом идем туда, сюда и вниз. Потом и вон туда. И все. Потом мы, короче, переходим в 4 главу. Ну, не прям так. Ну, короче, выйти в меню. Ну, давайте. Как же мне надоели эти постоянные переезды. Так, все, Адель плачет. Тише, тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Хорошо. Где он сейчас? Он ушел наверх. Отлично. Я постараюсь вытащить тебя отсюда. Черт. Откуда этот шум?
Попробуй за дверью. Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Маньяк может пойти туда, Вроде все на месте. где электрощит. Он вот, вот, да. Так, смотрите. У нас там, короче, ванна. Если залить кипяток, а как получить кипяток, я расскажу. Смотрите, мы там азбуку Морзе применять. Смотрите, нажимаем на пресс. Смотрите, то длинно, то быстро. Вот, все. Просто повторяйте, как я. Так, капкан у нас тут один. Он, кстати, в удобном месте. Когда в конце мы будем идти к Адель, ну, то есть защищать ее, то это будет очень удобно. Мы не... О, вот и ключ, кстати. Но мы не попадем в капкан. Так, Вантус. Так, Вантус тут. Так, идем в ванну. Так, включаем свет. Это обязательно. Так, смотрим шкафчики. Тут ничего нет. Смотрите, короче, мы должны найти платок, потом Соня ночь дает, потом мы должны там, короче, где комната этого Фрэнка, ну, если что, имя похитителя, то там, короче, есть чайники, и, короче, там вот где мы только что там вначале были, то там вы видели, конечно, люк, и там, короче, была вода, надо было набрать оттуда воду, потом Фрэнка разогреть воду там. И вот так вот как-то. И мы должны были залить сюда, и появилась бы, ну, азбука Морзе, как мы должны были нажать. Так, все, хватит разговоров. Я просто объясняю, просто я это делать не буду. Ну, мало ли вы просто забудете, я вам просто говорю. Так, идем. Так, мы свет обязательно выключаем. Так, капкан не попадаемся. У вас, кстати, может быть ключик вот тут на шкафчике, вот тут на коробке, как у меня, и либо вот тут на обогревателе, либо вон там, ну, вот здесь, тут. Или вот здесь вот. Ой. Сейчас нам... Ой, господи, я чуть на капкан не попала. Так. Ага. Так. Так, обязательно забираем вентиль, включаем свет и прячемся под стол. Вот же дрянь. Труба лопнула. Так, быстро идем. Обязательно на корточках забираем ключ. И тоже на корточках. Вставать мы только можем, когда остановимся. Мы получили ключик от комнаты маньяка. Так, все. Смотрите. Короче, я вам еще покажу. Если вы вот не знаете, как открыть эту дверь, только играете только на открытие за рекламу, то смотрите, я вам кое-что покажу. Смотрите, открываем дверь. Тут Сима. Смотрите, если мы так подойдем, смотрите, вот так. Тут вот 9. Это так, ну 9. Тут 4. Ну, вот, 9, 4, короче. И тут 5. Ну, вот так сразу не показать, но просто тут надо вести по порядку. То есть сначала красный, потом синий, потом черный. Значит, у нас
4, 5, 9. Все, мы открыли. Тут у нас рычаг. Хорошо. Так, смотри. Чуть не попала опять в капкан. Так. Включаем свет. Берем осколок. Выключаем свет. Закрываем. Так. Накрываем. Берем осколок зеркала и царапаем. Ну, обязательно все прикрываем. Берем чайник. Мы еще сюда придем. Так. Ну, закрывать не обязательно. Это ключик у нас от этой комнаты. И вот, кстати, люк, где набираем чайник с водой. Так, ну не закрываем. Так, капкан. Так, все. Так, тут у нас все нормально. Так, аккуратно, на капкан не наступай. Так, все. Че он туда идет? А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Угу. Ну, вроде все на месте. Так, все. Ой, тогда уйдем. Вот тут у нас свечка. Потом не закрываем дверь, включаем свет. Ну, это не знаю, можно не обязательно. Потом берем свечу, костер. Так, открывается. Включаем свет. Закрываем дверь. Хотя, блин, не надо было это делать. Так, ой, вот. Поджигаем. Берем швабру. Ее обязательно надо вернуть потом. Так. Потом. Что там случилось? Осколки никак не убрать. Поэтому, увы, Адель накажет за это. Ну или может можно их убрать, но я пробовала, у меня не получалось. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Думала, я не замечу осколки вазы? Он был злился. Конечно, жалко Адель, но увы, что поделать. Думаешь, я слепой? Так. Это первый раз, когда Адель наказали. Она встает. Если мы 4 раза ее, ну как бы сказать, ну то есть ее, ну вот эту штуку запустят, то она уснет и умрет или что-то другое. Так, кнопочку открываем. Труба. Так, закрываем. Включаем свет, вставляем трубу. Так, что делаем? Так, делаем вот так, вот так и вот так. Все. Надеюсь, все сделаем. Ну, обогревать я не знаю, как дальше делать. Но ее опять накажут. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так.
выключил обогреватель? Я. Думаешь, я слепой? Так, ну все. Потом берем, открываем сейф. Так, респиратор. Ну, то есть фильтры берем и вставляем в респиратор. Так, потом идем кабель, даем ей. Ой, так, Держи респиратор и держи наготове. Наденешь его, когда я закрою маньяка у тебя в комнате. Все так, поняла. ну все. Хороший план. Сейчас мы заканчиваем. Так, теперь заводим будильник. То есть переведем часы и сейчас будет бомба. Ну что, пришло время покончить с этим. Не надо, пожалуйста. Думаешь, я этого хотел? Я ни в чем не виновата. Я знаю. А? Ах ты, подлец! Так, закрываем. И все, бежим. Ах ты, тварь! И все, бежим. 12 минут, 42 секунды. Знаете, я сегодня пришла, короче, и это было за 10 минут 38 секунд. Ну, сегодня пока как-то побольше, но потому что я вам объясняла немного. Так, все. И темно. Вот и все, мы прошли, короче, 2 главы. Это хорошо, очень. Ой, что я говорю? Ладно, короче, спасибо за просмотр. Всем пока, хорошего настроения. Всего.